Перспективы развития большого футбола и спортивной инфраструктуры в Коми обсудили Владимир Уйба и вице-президент Российского футбольного союза Елена Илюхина. В регионе этим видом спорта занимается более 22 тысяч человек. На базе 9 физкультурно-спортивных учреждений тренируются более 850 детей и подростков. Кроме этого, в Коми популярен и мини-футбол. Тем временем поля республиканского стадиона доступны только в летний период. А потому в регионе будут искать возможности для строительства крытого футбольного манежа для организации тренировок и занятий по футболу круглый год. Тема спорта и футбола, большого футбола, она для меня, как для главы республики, очень важна тем, что это привлечение большого количества детей. В первую очередь, и для меня именно детский футбол очень важный. Почему? Потому что я понимаю, что когда взрослый футбол, это уже красиво, это массово, это зрелищно, в конце концов, коммерчески очень интересная история. Но для меня очень важно именно дети, потому что у нас более 2,5 тысяч детей, так называемых трудных. Когда мы замещаем часть жизни этого ребенка спортом, то велика вероятность того, что развилка у него будет не в сторону скамьи подсудимых, а в сторону нормальной жизни. В юношеской футбольной лиге Северо-Запада в следующем году подтверждено участие наших команд 3 возрастных групп с 2006 по 2008 год рождения. 4 тренера спортивной школы по футболу сейчас проходят повышение квалификации на аттестационный уровень лицензии СИ УЕФА. Благодаря Российскому футбольному союзу Северо-Запад стал первым регионом, в котором в прошлом сезоне проводилась юношеская футбольная региональная лига. Ну и, соответственно, в этом году мы продолжили на Северо-Западе проводить первенство юношеской футбольной лиги. Могу сказать, что у вашего региона достаточно неплохой результат. Также в ходе встречи обсудили вопросы сотрудничества в рамках 4-стороннего соглашения между правительством региона, Федерального Минспорта, Российским футбольным союзом и Федерацией футбола Республики Коми.